Знаешь, он никогда не осуждает. Ни за ночной сыр, ни за кетчуп в узелочке. Он просто гудит. И в этом гуде есть мудрость. Иногда я спрашиваю его, холодильник, что есть вечность? А он отвечает, это 3 банки огурцов, которые никто не ест в 2022 года. Если вам тоже есть с кем поговорить в 3 ночи, знайте, вы не одни. А если нет, купите холодильник с подсветкой. Советую.